Это у нас проверка сигнализации города. Поскольку я переехал сюда недавно, я поначалу немного испугался. Потому что я не знал, что это проверка. Я живу на 6-м этаже, поэтому с высоты. Слышу я это уже во второй раз. Сегодня это вторая проверка. Снимаю я из окна. Вот. Вроде все. А, нет? Сирена, которая какой-то, так сказать, нападение на город, наверное. В случае войны или бомбежа, я не знаю, какое ударение. Я не знаю, зачем так долго проверяют, тем более во второй раз. Она уже, каждая вот такая сирена, вот эта вторая, длится уже 2 минуты. Прошлая длилась около 3. 4 минуты-то длилась. Если что, снизу вот этот котик — это рассада. Все? Да. Это все. Такая вот сирена 3-минутная. Всем пока.